В зоопарке капибара родила 6 капибарят. А для всех владельцев бензиновых BMW и Mercedes, особенно если мотор у них турбированный, если вдруг у вас под капотом появился какой-то металлический дребезг, то знайте, в 9 случаях из 10 у вас гремит клапан Визгейта. И сейчас я покажу, почему это происходит. Из-за того, что температура выхлопа у бензинового мотора гораздо выше, чем у дизельного, то происходит перегрев горячей части турбокомпрессора, особенно если вы любитель поотжигать и уходить первым со светофора в точку, то у вас перегревается как раз ось клапана Визгейта и изнашивается втулка. Из-за этого она начинает дребезжать. Ну, если у вас это происходит, welcome к нам. Мы ремонтируем эти клапана Визгейта. Ну, а мы, как всегда, в Москве, на улице Красно-Богатырская, дом 2, строение 26. Welcome!